Аня окончательно сбрендила. Хотя на себя российский флаг. Да он офигенный, смотри, как хватит. блин. <свырень> Тихо. Москва, звенят колокола. А не, он же пел. Штаны. <свырень> смотри, не заебал да бу. Лбушки-воробушки, <свырень> все. таки. У нее бабушки помощь на ее бушек без комментариев. На нее подействовали бушки-воробушки. Штаны. Я просто ебал. Штаны. Ты что снимаешь? Мужа спросить. На галку нашла, но я тоже в не нашла. Это же ты чё? Ну, Похоже на галстук. Ты чё? Это же обращение к, к Путину. Забыла, как его зовут. Ой. Владимир Владимирович Путин. Похоже на галстук. Очень. Папин. Очень. Папин ремень. Которым дед дубасил, походу. Походу, Что он тебе запомнился аж на век? микрофон давай говори уже попытка номер семь эпизод номер <laughs> Изи тоже надо дать свое слово. Свой собачья гав. Я. <laughs> Мы. Я и моя собака. Хотим обратиться к ВВ, к Владимиру Владимировичу Путину. Уважаемый Владимир Владимирович <laughs> Путин. У вас просит вокруг Сива Александровна и... Локти ты сего из Батьковна. Просят три розы. Желтых. Или алых. Ну только не красные. Не люблю красные розы. Или черные. Просто Из я скажу свое слово. Ну что-нибудь скажи. ты, Настя. Настя. спасибо, спасибо. спасибо. Понятно. Что я... Что я еще хотела? Туалетную бумагу ты хотела. Да, просто ну что он той вот не хватит. Покажи зрителям. Где она? Любимая. За. А, -а, а, это сейчас обязательно покажу. Любимые засранки. <связать> я просто решила разду разрушить квартиру. Сегодня 19.07.2012 год. Вчера я приехала в Красноярскую деревню. Меня встретила Начку и Любку. Любка это... Это не Любка, это Начку. Любка это моя бабушка. Спасибо им большое, то, что бабушка забрала эти 60 киловых яичек. <связать> вот. И это у нас я обращаюсь к Путину Владимир Владимирович. Я помню. И Зольда. Вы сказали свое слово, Анна тоже. Теперь я буду разговаривать. Стоп. Домой, Мишка. Мне его подарил любимый человек. Пятник. Я прошу сахар. И муку. Я хочу сделать блины. Не закрывай, я из тебя не вижу. Эээ. Сосравку. Индюшка. Индюшка. Короче, Индюшкина Анастасия Александровна. Аксенова Анастасия Александровна просит повышение Сахара. Да, и муки А также тоже хочу пять роз Какие такие? Точнее четыре sexy sexy and I <laughs> Я не уверен, что это Можно показывать Путину? Можно Хочу Да. Нет. Ты просто Да я знаю, он долго Так, почему-то в нужный момент любко не заходит. Позвать? Позвать? Нет. О, давай-то нее схожу спрошу баба, ты звала с камерой? Нет. Это нельзя будет Путину показывать. Да, это же позор на весь мир. В общем... А! Не закрывай! Или не видно. Короче, это мы выкладываем в пакет. Не судите строго. Мы же просто дурков. Аня, не смотри на меня, как на зуб. Почему? Как? Почему? Как? Если ты ведешься, как дурочка любимая моя. Кто бы говорил? Ваш, вам слово. Но! Я <реж> <реж> пользуясь случаем, передаю привет Маричке и Муслыне. Саше, Саше, Саша. Саше, Денису и всем любимкам. Ну да, и там остальным там чувакам еще можно передать. Тром Саше, Тром, и Денис. Я снова хочу передать, я... я тоже хочу передать привет Сахару. Нет. Ну, Путину. Медведеву. Точно. И... И еще. Я забыла передать привет нашим любимым. Самым, что ни на есть любимым Путину. Ой, Путину. И Медведеву. Плагиаты. И прошу также удалить плагиатов из БК. Фейки. А well. за Россию. Хочу передавать. И за сахар. Да. <свят> И за муку. Вот. Хочу передать се Сереже, Саше, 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 Сашу. Честно говоря, это я сейчас уверен, это будет надолго. Саше, Саше, <свят> Саши, Саше, Саше, Максиму. Томочку. А -а -а -а. Ты знаешь? <свят> Данилу. Чеплыгину. Братик, я с тобой. Юльке. Гончара. Еще Максиму, кстати, да. Ваньке. Стань. Короче, всем, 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 всем. Короче, всем покидос. Аня, Аньку